Здравствуйте. Вообще мне обещали, что это будет неофициально, но аплодисменты были очень даже официальными. Значит, меня зовут Анна, я работаю в эстонском демо-центре ИКТ. Надеюсь, вам не надо объяснять, что такое ИКТ. Обычно, да, поскольку чаще всего общаемся именно не с ИТшниками, а с людьми далекими от этой сферы, поэтому вызывают много вопросов инфо- и коммуникационные технологии. Вот. Для начала я хотела поблагодарить вас, что в этот прекрасный четверговый вечер, вместо того, чтобы быть на пляже или еще где-нибудь, вы пришли сюда. Ну и еще мое личное восхищение по тому, какую работу вы делаете. Потому что для меня на уровне базового юзера очень далеко, сложно можно понять, что такое ИТ, написать какую-нибудь ИТ-программу или систему, или какой-нибудь софт. Вот. Но сегодня, чтобы немножко отдохнули от работы, моя презентация будет не столько про технологии, а про то, как технологии и как технологии в государстве использованы, и как логически они построены и между собой помогают нашему государству, и почему, собственно, Эстония во многих и медиаканалах, и вообще во всем мире считается информационным обществом. Да. Слышно что-нибудь? Видно что-нибудь? Ничего не видно, ничего не слышно. Какая-то беда. Включен микрофон? Не, ну я, конечно, могу без презентации, но вам будет немножко сложно. Так. Тогда для начала я расскажу вам, кто не слышал вообще что-нибудь? Что ты сделал? Ну, expand. Нет, просто надо сделать не тогда. У тебя здесь много этих самых? Просто сделать не экстент. А вот это почему ты вот это вот... Дубликат. А может быть вот это убрать? Подожди. Ты думаешь, что так не выйдет? Этот? Да, дубликат просто. Дубликат. Ну, хорошо. Всегда будет то, что надо. Да, тогда я должна буду все время... Я знаю, как это делать. Это, наверное, одна из немногих вещей. Так вот, кто-нибудь слышал про демо-центр что-нибудь? Ну, это на самом деле это не удивительно, потому что демо-центр ИКТ, на самом деле, наша деятельность направлена на экспорт, то есть на заграничные рынки. И поэтому в эстонской медии про нас никто ничего не говорит и не пишет, потому что на самом деле это, в принципе, исключение, что для эстонцев, для русских эстонцев, мы сегодня проводим презентацию. Он совсем не хочет работать сегодня. Так вот, демо-центр был открыт в 2009 году, и по инициативе крупнейших ИТ и телеком фирм, которые заинтересованы в популяризации сектора всего, популяризации услуг именно в секторе ИКТ. Ну, логично, что теперь они... Инфо- и коммуникационные технологии. Как сделать так, с помощью ИТ, как сделать так, чтобы различные услуги, в том числе государственные услуги, были доступны обыкновенным гражданам. Как сделать так, чтобы различные секторы экономики эффективно работали с помощью ИТ. Чтобы люди могли сами в интернет-банке иметь доступ в любое время к своему банковскому счету. Я думаю, у нас никогда тут техника не хочет сегодня работать. К тому же демо-центр – это платформа для экспорта и для сотрудничества в сфере ИКТ. И происходит это таким образом, что мы принимаем каждый день иностранные делегации. Больше всего делегаций мы принимаем из государственного сектора, поскольку они являются одними из наиболее важных структур, потому что информационное общество – это такая штука, которая очень сильно связана с законодательством. И если на законодательном уровне государство не приняло дигитальную подпись, у них нет безопасной системы идентификации личности в электронных каналах, то, в принципе, никакие электронные услуги безопасно нельзя гражданам предоставить. Нельзя безопасно предоставить конфиденциально. Ну да, но, соответственно, если ты не можешь быть уверен, что человек напротив компьютера действительно этот человек, то, соответственно, любая информация, которую ты ему передаешь... Конечно, но опять же это исходит из закона. У нас в Эстонии есть некоторые законы,
Конечно, вот основополагающий закон – это закон, что такое открытая информация, что такое закрытая информация и как с этой информацией работать. То есть в тех странах, где такого закона нет, очень сложно дать какой-то доступ к информации. Так, мне лучше вообще не трогать, наверное, здесь ничего. Так что за 3,5 года существования Демо-центр принял более 700 делегаций и очень высоких чиновников, также очень много бизнесменов, которые приезжают в Эстонию, чтобы какие-то идеи подсмотреть, как, например, Skype. Вы все наслышаны про эту историю. И также много журналистов, которые заинтересованы в развитии нашего информационного общества. И надеюсь, я сегодня смогу донести до вас, почему считается Эстония довольно прогрессивным в сфере ИКТ и ИТ. И расскажу вам историю, полученную мною в том числе из уст и наших чиновников, кто занимался стратегическим планированием всего этого, но также из уст ИТ-фирм, которые разрабатывали различные решения, как электронное здоровье, электронная система голосования, ID-карта и система, вот это вся связанная с ней. Так что, я надеюсь, вы меня простите, если в очень ИТ-смысле вы зададите мне сложные вопросы, я тогда не смогу ответить, но навряд ли. А вот фотография с открытия. Господин президент на самом деле очень большой приверженник электронного общества, информационного общества и один из идеологов его. И поэтому у нас есть такая моральная поддержка со стороны государства. Они присылают нам делегации, раздают наши брошюры, посылают нам гостей, полностью поддерживают нас в плане моральном. Финансово обещают, но пока не поддерживают. Но пока что мы справляемся и сами, потому что у нас есть партнеры Демо-центра. То есть в целом мы объединяем 37 фирм в секторе ИТ, телеком, и также консультационные фирмы. Тут многие, я думаю, знакомые вам будут, если вы увидите картинку. Существует наш центр за счет членских взносов, которые эти фирмы делают. Это значит, что у них есть возможность всегда прийти в наш центр, прислать своих гостей. И в рамках электронной Эстонии, то есть под общим брендом «Эстония», который мы создали и коммуникацию, с помощью которого мы совершаем, у них есть возможность пользоваться нашим центром, нашими услугами. Я просто боюсь здесь стоять уже. Также у нас есть некоторые проекты, как экспортный кластер. Один из первых кластеров. Кластер – это сообщество организаций, которые получили финансирование на основании экспортного плана от ЕАЭС, то есть из европейских структурных фондов. И с помощью этих финансов мы центрально занимаемся и отчетностью, и планированием различных проектов, совместных проектов, как создание сайта, допустим, «Эстония», то есть каких-то таких общих вещей в маркетинговом смысле, в которые ни одна из конкретных фирм не были бы заинтересованы инвестировать в одиночку. То есть мы помогаем им, во-первых, подружиться, начать сотрудничество, потому что мы не заинтересованные, некоммерческая организация, поэтому многие фирмы доверяют нам, и мы помогаем им, приглашаем их, если кто заинтересован в их системе, или также передаем контакты их, и вот занимаемся такими вещами. Ну и в рамках экспортного кластера у фирмы есть очень большая возможность сэкономить 70% от своего маркетингового бюджета, потому что ЕАЭС будет финансировать тогда и поездки рекламные, то есть обучательные поездки за границу, и производство рекламных материалов, и коммуникация, и многие другие проекты. Также есть у нас новый проект Балтийского сотрудничества. И на базе нашего демо-центра в ближайшее время будет развита сеть демо-центров, в том числе в Петербурге, в Риге и в Тарту, кроме нашего центра, где тоже они будут представлять свои какие-то разработки, у каждого своя специализация. Наш центр – это информационное общество, электронное государство, Эстония. Тартовский демо-центр будет больше направлен на мобильные приложения, мобильные разработки. Насчет Петербурга и Риги пока точно не знаю, что будут они конкретно представлять. Но наш центр является таким притягательным местом, и очень часто нам, в силу того, что Эстония не такая большая страна, удается очень высоких представителей международных принять, с ними пообщаться, и, соответственно, поэтому
Да, у нас есть немножко больше информации относительно того, что происходит в других странах, в другой стране, сколько есть ID-карточек, есть ли они вообще, какие другие системы есть в мире. И благодаря этому, на самом деле, начинаешь больше ценить то, что у нас в Эстонии есть. Потому что мы, на самом деле, все очень-очень привыкли сейчас. У нас есть ID-карта, интернет-банк, мобильное приложение для банков, все платежи мы можем делать электронно, налоговые декларации, голосуем, все что угодно. Но во всем мире ситуация далеко не такая. И сегодня я расскажу некоторые моменты и покажу вам некоторую статистику. Это шоурум нашего демо-центра, где кроме презентации мы показываем электронные услуги и изнутри, но также мы показываем различные гаджеты, и скайп-телефоны, некоторые интерактивные решения, йога, система, которая позволяет контролировать твой дом с помощью различных девайсов через интернет, различные другие системы. Click and Grow у нас там растет, если вы знаете, да? Горшочек, который с помощью этой цветочек растет сам. Ну, там такая коробочка, там есть водичка, там есть маленький такой чип и 2 АА батарейки. И в кассете с землей там есть уже семечки. И за этим цветком очень легко ухаживать, потому что туда можно раз в 2 месяца налить воды, и этот чип активируется, когда батарейки вставляются, и начинает сам поливать это растение. Так что можно про него спокойно забыть. Это у нас такая, собственно, очень интересная идея, и у них очень удачная была маркетинговая концепция, потому что они смогли, перед тем, как началось производство этого, они разработали концепцию, придумали продукт, и у них уже было 70 тысяч заказов до того, как они вообще начали ее производить. Заказ в Эстонии или в мире? В мире. То есть они сделали сайт, у них был разработано все. То есть они у них придумали, что они знали конкретно, что они продают, а потом уже было легко найти покупателей для этого. Как вы демо делаете, там, скажем, регистрации фирмы и все такое? У вас видеозапись какая-то или человек показывает это все? Обычно мы показываем это все в реале, и это и есть как бы такая изюминка нашего центра. Мы в реальности показываем и популярным языком объясняем, как это все работает, в чем выгода. Ну, мы, скажем, не регистрируем компанию, мы показываем данные, которые есть про меня в регистре, мы показываем, как работает мобильная ID, как вообще, что это такое, как этим пользоваться, показываем, как с ID-картой мы голосуем. У нас есть некоторые демо-приложения, но большинство мы показываем в реале. То есть с моими данными захожу в электронное здоровье, показываю, какие там рецепты есть у меня. Или еще что-нибудь такое. И когда человек своими глазами видит, тогда он начинает понимать, в чем, собственно, суть, насколько это легко, насколько просто. И, честно говоря, вот на моей памяти я 1,5 года работаю в демо-центре. Каждая делегация уходила с большими глазами, и когда уже они уходили, они говорили, а можно мы тоже в Эстонию приедем? Потому что их опыт, какие-то такие базовые административные вещи очень, конечно, отличаются от наших. Сразу, естественно, такой вопрос. Бывали там, не знаю, синие экраны и системы ложились, там, ошибки. То есть такой делегации иностранной, все лежит, там, делается, Бывали ли технические проблемы? Это на самом деле называется демо-эффект. Мы же в демо-центре, конечно, тогда... Но есть у нас такие варианты бэкапа, конечно, есть и офлайн системы некоторые для тестирования, для того, чтобы показать какую-то систему. Но мы стараемся поддерживать готовность, показать любую систему. У нас есть, конечно, стандартная программа, но в зависимости от заинтересованности мы можем показать какие-то особенные разработки наши эстонские. То есть кому не сбоем мы готовы, в общем. Да, мы стараемся делать так, предупреждая, что у нас есть хорошая инфраструктура, у нас есть много сетей, которые в демо-центре настроены, все должно очень хорошо работать. Мы стараемся, чтобы это все было на уровне. А эти делегации уйдя, они у себя что-то тоже делают? То есть я знаю, что в Грузии вроде как перенимают опыт Эстонии. Где-то еще есть такой, там, в Омане? Перенимают ли в других странах опыт Эстонии? Делегации приехали, 800 штук, это хорошо, а что уехали, они тоже что-то с собой взяли в страну или... Ну, в зависимости от того, какая это страна. В случае с Грузией, да, Грузия получила очень большой объем консультаций со стороны эстонских фирм. Вот, но потом они решили в какой-то момент, что они решат, что они сделают все сами. Да, сейчас в Грузии есть ID-карточка, она тоже с чипом, то есть система то же самое, как у нас. X-Road у них, конечно, еще пока что нет. Из удачного опыта, там, где мы смогли действительно экспортировать эстонские решения,
Это Азербайджан, где кибернетика сейчас построила уже практически X-Road, то есть уже на новейших технологиях, не такую, как наша. Наша уже, скажем так, на давних технологиях построена. Так что да, есть удачные решения, которые можно экспортировать, но в государственном секторе, я потом вернусь к этому вопросу, есть некоторые сложности с государственными решениями. Так, ну вот, в принципе, так происходит. Это сейчас в данный момент я показываю, как я купила с помощью мобильного билет на общественный транспорт. Реальный билет, реальные контролеры, как бы вот это вот средство для контролеров. И мы проигрываем это все и показываем. Это, кстати, премьер-министр Бельгии. Вот заинтересовался, приехал. Бельгия, кстати, тоже очень, даже довольно продвинутая страна в этом смысле. Так. Ну, собственно, что у нас такого выдающегося? Чем мы отличаемся от других стран? Некоторые индикаторы информационного общества. Ну вот, допустим, 94% всех школьников у нас пользуются электронной школой, хотя это разработка частной фирмы. И на данный момент почти 75% школ покрыты системой e-École. На самом деле все это началось очень давно, в 1996 году, с проекта «Прыжок тигра», когда государство начало поддерживать компьютерные курсы в школах уже. И сказала учителям: давайте так, мы даем вам лаптопы, а вы отказываетесь от бумажной волокиты. Но тут был выбор такой. То есть всегда надо мотивировать людей как-то использовать различные технологии. И теперь мы можем сказать, что электронная школа не дает детям возможности, с одной стороны, обманывать, а с другой стороны, немножко подталкивает их стать ИТ-специалистами и хакерами, может быть, чтобы взломать эту систему. Интересные цифры насчет банковских платежей. Несмотря на то, что у нас скандинавские банки в основном из скандинавских стран представлены, у них не такие продвинутые системы интернет-банкинга и мобильных приложений, как у нас. И несмотря на то, что это какой-то глобальный концерн, они обращаются к эстонцам и пытаются перенять этот опыт. И это результат работы. 99% всех банковских платежей от всего объема производится электронно. Это на самом деле очень большое достижение. Благодаря ID-карте, благодаря тому, что банки очень много времени насаждали эту идею, что с ID-картой безопаснее заходить, нет лимитов для переводов. Теперь они могут от этого получить выгоду. Они закрывают конторы. Им не надо нанимать столько тейлеров, столько работников, потому что человек может все найти и сделать, в принципе, все, что угодно практически через онлайн-каналы. Сокращается рабочие места? Не могу сказать, что они сокращаются. А куда идут эти тейлеры? Скажем так, может показаться, что... Могу простой пример из жизни. Я только получил, за последние 5 лет в Эстонии сократилось количество рабочих мест в целом на 40 тысяч. Может быть, благодаря им, в том числе. Не стоит этого бояться. Потеряли работу, рабочий стаж. Скажем так, в мире все очень просто. Да, появляются новые какие-то сферы, как вот ИТ, которые позволяют людей освободить от административной такой работы. К примеру, можно провести из истории двигатель, машина. Да? Вот человек придумал машину, теперь что? Теперь, получается, мы должны ездить на машинах, но то, что люди начали придумывать машины, это создало возможность для очень многих сфер развиться. Теперь у нас есть машинные мастерские, покрасочные мастерские, теперь производят детали для машин, кожу для сидений, и на самом деле это производит большое количество рабочих мест. Но А какие рабочие места делает автоматизация? она позволяет людям переквалифицироваться. Так, ну налоговые декларации, я надеюсь, что вы все в 94%, которые подают декларации электронно. Ну, к сведению, в других странах, допустим, в Австралии подать налоговую декларацию займет 5 дней, и еще надо будет $100 заплатить бухгалтеру, потому что ты сам просто физически не сможешь это сделать. Потому что у нас простое. Там сложно это все. Там для лузеров, если этот путь идешь туда, там все, для местных, да, очень сложно. Программистов нет. Ну, для программиста все легко. У нас большая бумажная волокита. Очень большая, на самом деле. Во всем мире огромная волокита с этими налогами, и чем сложнее система налогообложения, тем больше ошибок закрадывается, когда люди начинают придумывать цифры, которых у них нет, и они начинают их писать в бумаге. А когда наша система позволяет видеть заполненную декларацию, это значит, что варианты ошибок
очень минимальны, мы можем их исправить, мы можем дополнить, и это занимает 5 минут. А мотивация для людей сделать это электронно, потому что мы знаем, что государство нам выплатит деньги уже в течение недели обратно. А если ты предпочитаешь делать все на бумаге, кто-нибудь пробовал, пожалуйста, можете, потом 2-3 месяца будете ждать. И ждешь потом до июня. То есть не мотивирует. Если бывают сложные случаи, хотя это не сложно, но в некоторых случаях много как сложные, то тогда через электрон Так, давайте вопросы в конце, а то я никогда вам не дорасскажу. Голосование. Интернет-голосование – это уникальное вообще во всем мире. Многие, допустим, Россия предпочла инвестировать в такие электронные машины, которые, видимо, амортизируются через 3 года, там, где люди все равно должны прийти на избирательный участок и нажать несколько кнопочек. То есть процесс калькуляции происходит автоматически, но при этом это людей не избавляет от необходимости прийти. В нашем случае у нас уже было 5 выборов на разных уровнях. Все законно, все легитимно. Многие, так сказать, наблюдатели из различных стран, в том числе и из Америки, приезжали, смотрели, что у нас, как у нас, выдвинули свои рекомендации, как нужно тестировать систему в начале, как ее надо потом уничтожать в конце. Ну, в принципе, никаких претензий у них не могло по сути быть. И теперь некоторые страны, как Швейцария, с прошлого года тоже разрешили не гражданам, но не резидентам, то есть которые не постоянно в стране находятся, тоже голосовать через интернет. Но вот у нас, как вы видите, уже почти 1/4 голосов подано электронно, и на самом деле это очень большая цифра. Истории болезни. На данный момент около 40% всех историй болезни доступны через электронное здоровье. То есть информация, как сказать, больницы должны привести информацию в дигитальный формат. Конечно, это занимает время, несмотря на то, что система у нас уже с 2008 года работает, но они должны сами финансировать дигитализацию информации. И вот на данный момент 40% историй болезни доступны. Можете зайти посмотреть, что у вас там есть. А про рецепты, поскольку государство помогло больницам внедрить именно систему электронного дигитального рецепта, сейчас 80% всех их выдаются электронно. Я думаю, все согласятся, что это очень удобно. И, конечно же, в мире, скажем, такого нет. В некоторых странах, в Финляндии в том числе, есть пилотные проекты относительно этого. Недавно у них там был скандал такой, когда рецепты прикрепились к неправильным людям, и, в общем, все, конечно же, жутко испугались, и просто была огромная паника. Ну, с нашей системой рецепта была только, по-моему, одна проблема, когда не подрасчитали, что люди придут покупать рецепт именно 10 числа, в зарплатный день, покупать свои лекарства, и система подвисала. Так, ну, 2 последних... Вот никто не мог этого предугадать. Может быть, не стоять тут вредно. 2 последние статистики относятся к государственному порталу, где на самом деле на данный момент 97% услуг для граждан доступны в онлайн-режиме. Многие из этих услуги полного цикла, то есть вам не надо больше никуда ходить, ничего делать, и решение принимается относительно, чего вы там хотели, в принципе, в тот же момент. А что это такое вообще? Государственный портал – это такой портал единого окна, который собирает как будто ссылки, повысить пенсию, ходатайствовать о материнской зарплате, посмотреть свои данные в любом регистре, стать таксистом или там запросить, не знаю, очень много сфер. Зарегистрировать ребенка. Допустим. Вот, кстати, да, чтобы пожениться, все-таки надо еще прийти реально. Хотя мы могли бы по интернету, вот, некоторые предлагают. Так, ну говоря о таких вот мировых рекордах, конечно же, интернет-голосование, просто нигде нету системы интернет-голосования. В Штатах же было, проводилось голосование, когда выбирали еще этого Буша. У них эта система далеко не прижилась. Вообще в Америке, То есть это была проба там, что ли? скорее всего, это был какой-то пилотный проект. Это было для... Скорее, это в Канаде больше развито, чем в USA. В Америке эти электронные урны для голосования, но прийти надо все равно. Да-да-да, это вот как сейчас в России. Такая машина, и кнопочки нажимать надо. Перепись населения. Вот мы побили рекорд Канады, которая тоже, кстати, очень даже продвинутая во всем вот этом вот информационном обществе. Но мы их победили, и у нас 66% себя
учли электронно. Ну и, конечно же, Как вы узнали, что 66% переписали? Чисто статистически вы все вместе считали, где сколько из них? ну, из всех, кто... Но я знаю, что там есть большая разница. Из финальные цифры, которые перепись населения, и статистические данные, статистика АМИТ. Там, конечно, непонятно, куда-то пропало человек, может быть, даже 100 тысяч. Вот они как-то так... Да-да. Конечно, может, они уехали, но я думаю, что они скрылись от переписчиков. Ну, конечно, основание фирмы за 18 минут – это мировой рекорд, не только потому, что так быстро, а потому что вообще электронно. Кроме того, что жители Бельгии, Финляндии, Португалии и Литвы, у которых есть ID-карта или что-то аналогичное, вариант, как можно идентифицировать себя, у нас есть с ними соглашение, и они тоже могут учредить фирму в эстонском регистре. А, соответственно, не только учредить фирму, это будет действующая фирма, но и также все налоги, естественно, могут подавать электронные. Ну, практически для того, чтобы им начать деятельность в Эстонии, нужно им, конечно, приехать, чтобы банковский счет открыть. А так не обязательно находиться в Эстонии. Поэтому мы заметили, что из Финляндии очень много бизнесменов начали открывать фирмы в Эстонии, потому что у нас более благоприятная система налогообложения. Но в Финляндии, скажем, следующий слайд, наверное, будет как раз у меня про это. То есть основой нашего информационного общества является идентификация личности, и ПКИ, Public Key Infrastructure, которая предлагает нам государство, состоит из многих компонентов на самом-то деле. Конечно же, ID-карта, я долго про нее рассказывать не буду. Впервые представлена в 2002 году была она, и сейчас у нас около 90% населения имеет ее в кармане. Для сравнения, финны начали в 2000 году, у них не получилось, потому что большого брата люди испугались, не знаю почему, потому что позиционирование такое было, у них только 6% населения, у кого есть ID-карта, а, соответственно, нет разумной необходимости развивать электронные услуги. Это, кстати, новый тип ID-карты, не знаю, у многих есть или нет. Чип перенесли на другую сторону. Но так, в принципе, особых изменений нет. Ну и, конечно же, мобильная идентификация в Литве тоже есть. Насчет другого мира не знаю, по-моему, нету. Финляндия развивается, потому что тоже наш демоцентр принял столько вообще финнов на всех уровнях, и министров, и бизнесменов, и всех. Мы им очень долго, на протяжении многого времени промывали мозги. И мобильный ID, на самом деле, для многих стран, у которых ID-карточка не пошла, не была популярная, немного легче способ. Потому что все, что человеку надо будет сделать, это прийти и поменять сим-карту. Он получит новую сим-карту, на которой будут сертификаты, он получит пароли. В нашем случае это стоит 6 евро, я не думаю, что это будет много стоить. И главное, это не сильное изменение в понимании человека. То есть у него и так есть телефон, он привык к нему, почему бы не использовать его еще как-нибудь по-другому? То есть это не какой-то... Почему это платная услуга, идентификация по сим-карточке? Да, некоторые тоже, кстати, я хотел сделать сим-карту, но из-за этого я отказался от мобильной ID. Зря. А я вот согласилась с мобильной ID и всем рекомендую. Там на самом деле один раз платишь 6 евро, а потом платишь 50 евроцентов. Я думаю, за удобство не таскать с собой считыватель, компьютер. Да. Я пользуюсь, я очень довольна. Сначала тоже не понимала, зачем. На самом деле все очень просто. С любым телефоном работает, и идентификация происходит через мобильный протокол. То есть не нужен интернет, чтобы можно было себя идентифицировать. Приходит как будто смс-ка с контрольным кодом, который производится из, скажем так, закриптования 2 сертификатов, и потом спрашивается пин-код номер 1 или номер 2, и все. То есть это на самом деле намного элементарнее, чем со считывателем. Так, пойдем дальше. Некоторые примеры быстренько электронных услуг. Если вы чем-то не пользовались, не видели, то призываю вас ознакомиться. В первую очередь портал госуслуг. Перед тем, как идти в какое-нибудь государственное учреждение, посмотрите, не можете ли вы найти и сделать, что надо там. Господи, мне нельзя трогать этот компьютер. Что у нас еще есть? Вот ID-билет, допустим. Очень интересная история, потому что ID-билет был очень умным способом, как государство преподнесло ID-карту населению нашему эстонскому. То есть не в технологическом плане, а именно вот как предложить людям, чтобы им понравилось.
И государство предложило скидку в 30% на билет на общественный транспорт, если ты покупаешь его электронным. А для этого нужна была ID-карта, для того, чтобы доказать, что ты купил этот билет. И тем самым около 40% населения захотели ID-карточку и сделали ее только для того, чтобы использовать скидку на билет. Но с другой стороны, государство захотело, чтобы люди зарегистрировали себя в Таллине, таллинцы, обеспечивая большее налоговое поступление в государственный бюджет. Тем самым они эту скидку, можно сказать, покрыли все. У людей появились ID-карты, они были довольны, что они получили скидку, государство не потеряло бюджетных денег, все довольны. Но билеты государство, город. Город. Ну, скажем так, муниципалитет в том числе. Так, что еще? Ну вот некоторые интересные моменты из электронной полиции. Я думаю, все, скорее всего, на машинах передвигаются. Кроме того, что полицейские базы данных между собой, конечно, связаны и общаются через X-Roll в том числе, но также полицейские машины оснащены компьютерами и интернет-соединением, так что за 2 секунды они могут делать запросы в 15 различных баз данных, включая шенгенскую и Интерпол базу данных. То есть они в день могут делать 50 раз больше проверок, без того, чтобы они останавливали вас. Так что если они вас остановили, вы можете быть уверены, что-то не так. Они видят, кто вместе с фотографией, кто владелец машины, действует ли техпаспорт, есть ли предыдущие нарушения. Ну да, на следующий день после дня рождения система базы данных полиции подразумевает, что, наверное, вы вчера выпили. Поэтому, если вас встретят на дороге и проверят, то, скорее всего, вас попросят подышать в трубочку. Как метод профилактики. Да, у них такой вот... Так что да, будьте аккуратны. Системы, они связаны с системой международными или они внутри Эстонии разные? С международными системами тоже. И благодаря электронной полиции у нас увеличилась в 5 раз поимка международных преступников из-за того, что быстрое реагирование происходит. Плюс на 40% где-то сократились происшествия в связи с алкогольным опьянением. Как вот в постсоветских странах, у них везде полиция очень коррумпирована, это большая проблема, и пьяные за рулем – это тоже большая проблема. Но я, честно говоря, горжусь системой электронной полиции, потому что она позволила очень сильно сократить эти проблемы в нашей стране и уйти от этого вот советской идеологии. Как давно эта система связана? Потому что я несколько лет назад работал как раз с полицейскими проектами, и там ничего не было связано. И была большая проблема как раз в том, что ничего не сказали. Да, я думаю, что они тоже навряд ли будут оповещать и меня в том числе, да, о всех тонкостях полицейского дела. Про день рождения это мне так по дружбе рассказали. Еще у полицейских есть такая карта, где они видят, где вас останавливали, точнее, где вас проверяли и где вас останавливали. У них такая вот цветочка, как говорится. Про то, что государственные служащие, имеющие доступ к встречам, к него, ко всяким базам данных, свободное, так сказать, от работы время очень любят проверять всех подряд там и копать лишние данные. Это записывается? Да, потому что мы все заходим в систему с ID-карты, это все записывается. И не только агентство по защите данных мониторинг совершает, то есть проверяет какой-то... Кто что, да, смотрел, есть какое-то нестандартное поведение, то есть доктор там обычно 100 делает запросов в день, а тут хопа делает 500 запросов. И они тогда, скажем так, исследуют этот вопрос более глубоко. Так же, как гражданин, и вы, и я, в государственном портале есть место, где можно посмотреть, кто запрашивал ваши данные в различных регистрах, и там увидите лог-файл. То есть если полицейский, у него технически есть возможность посмотреть адреса любого человека, это не значит, что он по закону имеет право из любопытства смотреть эти данные. Это все будет записано, и сначала, скажем так, его собственный департамент попросит его объяснить, в чем, собственно, была суть. Как раз тут недавно закончилось, судебное решение было принято относительно женщины-полицейского, которая помогала своей подруге, посмотрела адресок бывшего мужа, который алименты не платил. Ну, естественно, парня нашли, он немножко расстроился, зашел в государственный портал, посмотрел, увидел, полиция смотрела его данные. И поставил запрос, в чем, собственно, суть, почему смотрели мои данные без всяких вопросов. И сейчас женщину полицейского, ее, во-первых, уволили на нашей стране за
неправильное использование данных можно до 3 лет тюрьмы получить или огромный штраф. Вот, так что не рекомендуется. Возможность техническая есть, но человеческое любопытство, конечно, оно всегда присутствует, это очень сложно исключить его. Киберармии нету, это Что? Тебе расскажет. сейчас натовские монолитные, там же центр НАТО. Ну, не НАТО. Там центр аккредитованный НАТО по Cyber Defense Center, как это, по защите, по киберзащите. Это на самом деле уникальный центр. У таких центров аккредитованных НАТО около 10 в разных странах. И каждый специализируется на чем-то своем. Кто-то на химическом оружии, кто-то на каких-то других аспектах. А вот именно наш центр, из-за того, что у нас есть опыт борьбы с кибератаками, они обучают другие страны на практике, как, собственно, надо... Так вы это когда тоже показываете делегациям? Или Нет, это они сами уже показывают делегациям, они обучают. То есть вот наши специалисты ИТ пытаются хакнуть какие-то системы других стран, а те реально пытаются, собственно, этому противоборствовать. Но также этот центр занимается и законодательным аспектом, в том смысле, что как государство должно понять, откуда идет атака, если это кибератака, и как, допустим, как можно понять, когда надо физически уже какое-то милитарное воздействие, скажем так, делать на кибератаку. А кроме полицейского мониторинга у вас ведется какой-то мониторинг медиа или, например, поиск компаний, которые занимаются отмыванием денег или чем-то такое? Конечно, есть определенные департаменты, которые этим занимаются, и на самом деле коммерческий регистр вместе с этими структурами, которые противоборствуют отмыванию денег, они создали визуализацию бизнес-регистра, коммерческого регистра, где очень визуально можно видеть связи между людьми, бизнесами, и, в принципе, эти связи, скажем так, очень наглядно видеть, не просто в цифрах, а именно вот, если один человек член правления одной фирмы, с какими еще другими фирмами он связан. И это помогает, собственно, предотвратить отмывание денег. Денежные переводы? Давайте мы возьмем в перерыве, ладно, закончим. Да, потому что время уже у нас идет очень быстро. В общем, идите в эти порталы, смотрите, что там есть. Много есть чего интересного. asti.ee, государственный портал. Вот такая вот у нас инфраструктура. Я думаю, все видели эту картинку. Во всех развитых странах, на самом деле, есть регистры и базы данных, которые сверху, но в нашем случае они еще есть и у частного сектора, и все они между собой связаны, в нашем случае с помощью X-Road, как виртуальная такая сеть общая, которая безопасно помогает обмениваться информацией между этими регистрами, сигнируя их, то есть она как бы автоматически их, можно сказать, дигитально подписывает. Так что можно на любом этапе проверить, какая информация куда пошла. И типичная ситуация в других странах, у них есть, в развитых особенно, у них есть практически все регистры и базы данных, но у них нет X-Road и у них нет безопасной идентификации, как ID-карта или мобильный ID. То есть и в этом, собственно, мы отличаемся. У нас люди, государственные чиновники, не должны из одного департамента в другой ездить для того, чтобы физически информацию переслать или как-то перенести. Это происходит с помощью ИТ. И многие даже считают, что Эстония могла более успешно выйти, скажем так, из мирового кризиса, потому что у нас расходы в государственном секторе ниже по сравнению с другими странами. И многие вещи, скажем, мы экономим на многих вещах. Сейчас более 700 различных регистров к X-Road подсоединены. Эту систему не надо переделывать. Различные регистры и базы данных могут присоединяться в зависимости от их готовности. Тем самым очень легко и коммерческие услуги разрабатывать на открытой информации в государственных регистрах, как электронная школа, это частная фирма, частные базы данных, но они используют регистр народного населения для того, чтобы сделать верификацию, кто мама, кто папа, кто ребенок, и, собственно, этот логин. И вот государственный портал, это как портал единого окна. И когда была кибератака, то вот она именно на этот портал производилась. И, собственно, этот портал перестал работать на пару часов, и когда эстонские специалисты выяснили, что атаки происходят откуда-то из-за рубежа, то Эстонию смогли отключить просто интернет-соединение, так что никто из-за границы не мог в наши системы зайти, и, соответственно, вот так обезопасили эту систему. Но никакие данные не потерялись. До сих пор нельзя? Не, конечно, теперь уже можно.
конечно. Такие были тривиальные атаки. Так, ну, конечно, были тривиальные атаки. Почему Эстония, почему нам удалось такую систему вообще построить? Я считаю, что это на самом деле удачный такой пилотный проект. Когда Советский Союз распался, у Эстонии не было денег, практически не было законодательства. И было очень большое желание быть независимым, от чего было доверие к правительству как бы выше, чем в других странах. И поэтому государство смогло изначально законодательство сделать таким, какое необходимо для создания общества. Сделать закон о дигитальной подписи, электронной идентификации личности, о данных, открытых, закрытых данных и многие другие вещи, которые являются основополагающими в других странах. Почему они не могут тоже сделать, как мы? Плюс у нас была хорошая инфраструктура, уже имеющаяся от Советского Союза, оставшаяся. И благодаря тому, что, опять же, доверие было к правительству, то было легче какие-то такие инновации, принимались они людьми легче. Так что, на самом деле, законодательство – это один из больших проблем, почему другие страны тоже не могут иметь такое общество, как мы. Можно назвать это ключевым условием? Что такое? Нет, можно ли назвать вот этот прием необходимого пакета законов именно ключевым условием? Это ключевое условие, однозначно. А количество населения? Проще с миллиона человек дать языка посчитать. Ну, несомненно, но да, понадобятся более мощные серверы, более мощные какие-то системы, способные передавать данные. Но если, как сказать, у нас как маленький такой пилотный проект, и все большие решения сначала как-то на маленьком объеме тестируются. И, собственно, вот говоря об экспорте государственных решений, то есть все эти вот системы, про которые я говорила, электронное здоровье, электронная полиция, их очень сложно экспортировать. Это очень длинный цикл, потому что для этого необходим политический консенсус в других странах. То есть там между собой политики должны договориться и поменять законы. И это очень сложно для многих. Особенно в тех странах, где административно, как в Германии, столько самостоятельных административных участков, что они просто не могли бы. У них такие настолько разные системы, что очень сложно им. У некоторых просто нету базовых регистров. То есть в Африке где-то зачем нам регистр, если у нас не все участки земли еще отмечены, то есть они не посчитаны даже еще. То есть наличие базовой информации в дигитальном формате тоже является предпосылками для экспорта. Но финансы, я думаю, тоже это очень важный момент. Не у всех стран есть деньги. В нашем случае это было 1% от государственного бюджета, который они тратили в течение 10 лет на развитие вот этого сектора, на развитие этих систем. Они объявляли тендер, и частные фирмы уже могли быстро разработать решения с минимальными расходами, поскольку государство не могло нанять айтишников на полную ставку к себе. Это было бы очень расходно. Ну и также, почему еще экспорт решений сложен, также не только с их стороны, но и с нашей стороны, потому что эстонское бизнес-общество, оно еще... У нас нет такой долгой истории капитализма, поэтому нет опыта, нету связей столько для того, чтобы свои решения как-то перенести. Очень часто фирмы, они сложно представляют, что они продают. Они говорят, что мы делаем все, и все невозможно продать. То есть надо специализация, нужен конкретный продукт, нужен оформленный продукт. Что это для того, чтобы его экспортировать? Ну и в силу того, опять же, что у нас капитализм еще недолго, финансов у фирм, как правило, именно на маркетинг, на международном уровне, они не понимают, зачем надо в это инвестировать. Они очень много инвестируют в разработку продуктов, но не для того, чтобы донести их на международный рынок. Это требует огромных, конечно, денег, сделать представительство за границей, нанять туда людей, постоянно обеспечивать их какой-то и саппортом, и поддержкой. Это все для них очень, конечно, сложно. Но, собственно, и наш центр, и экспортный кластер и созданы для того, чтобы эти проблемы как-то помочь решить. Потому что для государства экспорт – это один из приоритетных направлений, потому что для такой маленькой страны, как Эстония, это наш двигатель, это наш мотор. Только так мы сможем наше благосостояние повысить, если мы будем экспортировать, потому что наш рынок очень быстро наполняется, и то есть, продавать уже будет некуда. Поэтому, скажем, тут один важный пункт, который я забыла указать. Глобальный тренд такой, что особенно в ИТ и в инновациях очень важно сотрудничество между разными фирмами и готовность делиться своим ноу-хау, передавать его, и именно в сотрудничестве могут родиться какие-то действительно хорошие решения. Это как пример из Silicon Valley в том числе.
где фирмы именно в кластеризации, в сообществе придумывают какие-то хорошие решения. И у нас фирмы пока что еще не совсем готовы сотрудничать. Им кажется, что глобального рынка не хватит для всех, а очень многие решения, как вот X-Road, и с ними же ведь связаны и другие решения, которые без X-Road просто невозможно будет экспортировать, если нету базовой инфраструктуры. И это еще одна причина, почему сотрудничество очень важно. То есть речь, как вы провести образно уже вот готовых вот этих вот решений, начиная с XT и заканчивая Но X-Road у нас уже как бы, вот Азербайджан хороший пример, когда мы уже экспортировали эту X-Road, потому что на самом деле как бы X-Road это как какую-то базу государство может отдать другой стране, сказать, вот берите. На самом деле ведь ноу-хау заключается именно в конфигурации этой системы, то есть логика, как связать между собой там разные эти базы данных. И это подразумевает консультацию. Скажем, если какие-то страны решат вдруг, да, хотим информационное общество, они, как правило, объявляют тендер. И в условиях тендера они указывают, что вот фирма должна быть вот такая вот опытная, у нее должно быть столько большое количество людей, и очень многие эстонские фирмы просто не попадают под эти условия. И выигрывают большие фирмы, как HP, Oracle или еще что-нибудь в этом роде, которые все равно потом делают подряд у эстонских фирм, потому что на самом-то деле они не умеют такие системы делать. Но тем самым эстонцы теряют и свой бренд, они не могут как свое решение уже это позиционировать, и теряют очень сильно в финансовом плане прибыли. Вот. Что там у меня еще было? Мой сегодняшний посыл к вам – это давайте поможем нашему тигру эстонскому прыгнуть посильнее. Нет, вот он как-то у нас, говорят, заснул сейчас временно. Вот. Ну да, тогда вот он первые прыжки совершал. Одним словом, активно используйте IT-технологии, заходите в государственный портал, пользуйтесь этим всем и также поощряйте других пользоваться этим. Потому что если инновации будут использованы как-то в маленькой какой-то группе людей, то тогда на большом уровне они не смогут привести такого эффекта. Также, если вы придумаете какие-то IT-системы или разрабатываете что-то, думайте уже сразу на глобальный рынок, потому что в Эстонии, в принципе, не такая большая у нас страна, и те решения, которые уже как бы заранее рассчитаны на международный рынок, намного более успешнее их и продавать, и вообще. Но также призываю, эстонские решения очень, комментарии такие, что очень хорошо сделаны, очень умно придуманы, и, скажем так, качественная работа эстонцев считается в плане ИТ. Но, скажем, сторона дизайна и вот user experience, удобство, да, пользователя, вот это еще немножко у нас так хромает, скажем так. Поэтому призываю создавать простые, красивые решения, как Google. Ну, Google простое решение, потому что там есть для пользователя. А по-моему, очень удобно. Там есть одно место, куда можно что-то писать, и одна кнопка. Все. Вот, и используйте новейшие разработки из другого мира для того, чтобы развить что-то свое. И делитесь ими. Так что да, я думаю, что вот, в принципе, все, что я могла сегодня до вас донести. И теперь давайте вопросы тогда. Немного вопросов. Вы как некоммерческая организация, как вы взаимодействуете с государственными услугами, которые, собственно, эти сервисы и делают, как РИА? То есть они что-то новое сделают, как они вас оповещают, или наоборот, вы постоянно их спрашиваете, как у вас взаимодействует? Вообще с государственными структурами у нас и с, скажем так, и с РИА в том числе мы хорошо очень сотрудничаем. Мы часто делаем презентации вместе, мы их привлекаем, на конференциях вместе выступаем. То есть, в принципе, мы в курсе. Мы стараемся сделать так, чтобы мы были в курсе, какие современные разработки есть, как они вообще работают в техническом смысле, и фирмы предлагают нам обучение, скажем, базовое, для того, чтобы понять, как они работают. И с государственными структурами очень хорошее сотрудничество, присылают они нам делегации, рассказывают, ну вот по РИА в том числе. Допустим, просто как-то мы все время пересекаемся. Поскольку мы занимаемся тем, что у нас есть также newsletter, то есть рассылка для всех гостей дома-центра, которые за какое-то время
были у нас. Мы стараемся составить такие интересные материалы относительно эстонских новых новинок, решений, поэтому вольно-невольно спрашиваем. У нас в Эстонии все очень быстро. То есть не то, что вам говорят, а вы спрашиваете. Это вопрос. То есть, как вы знаете, то есть вы сами спрашиваете, либо вам говорят? По-разному бывает, и так, и так. И так, и так. Но ваша основная цель это что, привести инвестиции в Эстонию? В принципе, мы желаем вообще, скажем так, сделать весь сектор более популярным, для того, чтобы люди во всем мире поняли, в чем смысл, в чем выгода от использования этих технологий. И, конечно, это должно в результате привести к повышенному к улучшению экспорта. То есть мы помогаем фирмам какие-то экспортные барьеры преодолеть, помогаем им, даем им маркетинговые материалы, помогаем им найти контакт с какими-то иностранными фирмами, допустим. У нас же есть база данных фирм, мы можем связать заинтересованных лиц, потому что нам приходят через наш сайт различные запросы из разных стран. Там, вот мы хотим мобильную парковку в Мексике, вот, что нам делать? И мы находим, вот, Now Innovations, мобильная парковка, давайте. В будущем будет одна единая система, такая надгосударственная ООН, что ты можешь парковку оплатить отовсюду по одному номеру, или будут в каждой стране все-таки свои виды? Я не знаю, как это с ООН, я знаю, что на уровне Европейского Союза есть такой документ, стратегический европейский Digital Agenda 2020, то есть стратегический документ, который подразумевает, что во всей Европе должен быть единый дигитальный рынок, а это подразумевает, что везде есть дигитальная подпись, что у нас есть договоренности со странами о том, что мы принимаем дигитальные подписи друг друга, потому что на данный момент это, конечно, все очень затруднено. То есть я могу подписать дигитальный документ или договор, но, я не знаю, допустим, где-нибудь в Словении, меня очень странно посмотрят. То есть инфраструктура – это первый шаг. Проект S-Twin, который прокладывает кабеля сейчас в регионах. Законодательный аспект – это в планах, и как бы interoperability это называется по-английски, я точно не знаю, как по-русски перевести. Связь между различными базами данных, электронная именно, вот привлекая ИТ, это такой глобальный тренд, который Европейский Союз будет внедрять. Давайте последний вопрос, и остальные давайте тогда в перерыве. Да, есть какая-нибудь приблизительная статистика, сколько денег в бюджет приносит IT-сфера, IT-компании, и какие-то решения на основании этой статистики принимаются? На данный момент сектор ИКТ занимает около 5% от СКП, или GDP, как это еще называется. И поэтому, в принципе, его вклад сейчас не очень большой. Но у него очень большая перспектива, потому что ИТ позволяет, различные секторы экономики, позволяет им увеличить свою продуктивность труда и производить более дорогие продукты. А, соответственно, чем более дорогие продукты мы готовим, мы продаем, тем больше денег у нас остается, тем выше у нас зарплата, тем больше у нас рабочих мест. И поэтому вот ИТ и ИКТ-сектор из государственной стороны тоже очень приоритетный, но пока маленький. Вы рассматриваете в более глобальном смысле суммарная польза для остальных предприятий, а я имею в виду, может быть, какие-то айтишные компании, разработкой софта занимающиеся, подсчет какой-то. 5%. От GDP. Ладно, груз domestic product. Давайте на этом завершим. Я просто скажу, попробую суммировать, что ты говоришь. Что правильно понимаешь, что если кто-то из вас придумал свой классный стартап, то имеет смысл обратиться к ДМКС, и он будет про него рассказывать президентам разных стран. В том числе, да. Так что, конечно же, это там где-то что-то вносить, но... подразумевает какой-то оформившийся продукт. Спасибо большое. Спасибо за внимание. Было приятно. Мы всем докладчикам дарим аналоговую кружку.